Лейтенант Андрій Кіяненко проявив себе в боях на покровському напрямку. Штурмові групи полку Скала під його керівництвом знищили сотні російських окупантів та 5 БМП, відбивали позиції, зупиняли просування ворога за особисту мужність і героїзм Андрію Кіяненку було присвоєно звання Герой України. Я родом із Маріуполя. началась оккупация моего города. Пробыл в оккупации почти месяц и выехал. У меня был выбор, выехать или в Европу, или в Украину. Я сделал свой выбор для того, чтобы защищать свою страну. Четыре раза штурмовал этот военкомат, но ну, на четвертый раз меня взяли. Попал по распределению в ДШВшную бригаду. Постоянно боевые выходы, был командиром взвода, того командира роты. Немножко не то отношение, наверное, ко всему этому в тех бригадах. И со мной связались с 425-го еще батальона, тогда еще был. И по документам перевелся 425-й батальон. Получил посаду командира роты штурмовой. Когда уже мы выросли в полк, выросли в батальоны уже свои, стал командиром роты огневой поддержки другого штурмового батальона. Награжден, она была за то, что больше за управление моей ротой. Моя рота была на Покровском направлении, это песчаная. Все мы знаем, что мы сделали с песчаными, как мы выбили оттуда врага. Моя рота участвовала на удачном на Мирнограде и также на Сумском направлении. Я думаю, мы себя очень здорово показали. Награда Героя Украины – это не только моя награда. Это прежде всего награда батальона, это прежде всего награда полка. Я думаю, что мы вместе делаем очень большие вещи для Украины, очень большие поступки, которые потом, в дальнейшем, так пишется история.